Ассаламу алейкум, добрый вечер, дорогие друзья. Это программа «Отражение» на телеканале «Войнах». И Адам Айдаев, представитель главы Чеченской Республики в Ярославской области, с которым и поговорим, как живут наши земляки и чем они там занимаются. Машола. Смотрите, первый вопрос у нас вот такой. Скажите мне и нашим телезрителям, с какого года действует представительство главы Чеченской Республики в Ярославской области? Вот такой первый вопрос. В Ярославской области представительство действует с 2009 года, если мне память не изменяет. Но я выполняю обязанности представителя главы с 2018 года. И что вы можете рассказать об этом периоде? Какова численность чеченской диаспоры Ярославской области на сегодняшний день? Вместе с ингушами 2500 человек, около 2500 человек. Да. Если, вот касательно нас, представителей Чеченской Республики, где-то получается около 2000 человек. Это те, кто живет постоянно в Ярославской области? Это те, которые и с прописками там давно живут, и те, которые недавно приехали. В общем, вот такое число. Есть те, которые приезжают, уезжают, в общем, вот такие тоже есть, мы их не считаем. Хотя приезжают, мы иногда сталкиваемся с некоторыми рабочими вопросами, да, вот с этой категорией людей, их тоже там немало. А приезжает много, да? Да, много приезжает. В гости или просто по делам? В гости приехали, остались, по делам приехали, просто приехали посмотреть, можно ли жить в Ярославле, и как там можно устроиться. То есть вот таких тоже. Можно жить в Ярославле? Конечно, можно. Можно, да? Конечно, есть. Вот это самое главное. А какие приоритетные задачи стояли и стоят перед представительством главы Чеченской Республики в Ярославской области? Ограничиваются ли эти задачи вопросами исключительно выходцев из Чеченской Республики? Или сфера деятельности представительства, оно намного шире? Спасибо, Лан, за такой вопрос. Это такой важный вопрос, то есть ключевой вопрос, скажем, да, нашей деятельности. Наша вообще деятельность прописана, она заключается в помощи взаимодействия двух ветвей власти. В моем случае Ярославская область и Чеченская Республика. Но нам приходится, мы там, знаете, работаем, вот кроме профессионального вопроса, нам очень много вопросов приходит от наших представителей, скажем, с кем мы взаимодействуем, с органами управления внутренних дел, администрации, там очень много вопросов людей не чеченской национальности, их много. Поэтому мы там и как скорая помощь, и как МЧС, и как сотрудники МВД, в общем, УВД, скажем, да, у нас вопросов много, проблем много, и все обращаются к нам, и мы в силу своих возможностей оперативно реагируем на эти вопросы, помогаем им. Не обязательно, чтобы он был чеченцем. Вы стараетесь помогать? Не обязательно ему быть. Это раньше, знаете, когда приоритетные задачи еще при Ахмаде Хаджи Кадыру, да, Алдер Алуолис, у него были приоритетные задачи, в том числе взаимодействовать, улучшить ситуацию и взаимодействовать с регионами. То есть вот это взаимодействие, взаимоотношения, вообще улучшение межнациональных отношений с регионами, у него это приоритетная задача была, и мы подключились к этой работе, и с тех пор очень активно работаем в этом направлении. У нас получается, многое получается, мы делаем результаты. Статистика в общем, нашей деятельности большая. В Миннации, да, статистика большая, она гласная, она есть. Да, у Ахмеда Дудаева на столе лежит статистика, в общем, она гласная, в общем, там она есть. Хорошо. Тогда так спрошу, а как складывается жизнь выходцев из Чеченской Республики Ярославской области? И насколько успешно они интегрировались, вы интегрировались в ярославское общество, сохраняя при этом свою идентичность? Скажем так,
То есть все процессы, которые происходят в регионе, это нам не чуждо, да? Вне зависимости от национальности. Мы живем, как и все национальности, дружно на Ярославской земле, играем в различных спортивных турнирах, участвуем, в каких-то вопросах бизнеса там, и так далее, и так далее. То есть мы ну, себя никогда не считаем в этих процессах ущемленными. То есть не отталкиваете, и вас Нет, никто не отталкивает? Нет, никаких проблем нет. Смотрите, и такой вопрос следом сразу же возникает. А насколько крепка связь чеченца, проживающего в Ярославской области, со своей исторической родиной, Чеченской Республикой? И в чем конкретно выражается эта связь? Кроме того, что приехали домой. Ну, одно, то есть с перемещениями проблем нет, да, вот эта связь, то есть приехали, уехали, то есть в любое время родственники могут приехать, мы можем, тут вообще в этом плане вообще я проблем понимаю, нет. тут нет. А так, да, к нам иногда приезжают, скажем, деятели культуры. Недавно у нас была Хава Ахмадова, да, художественный руководитель драматического театра, да, нашего, то есть 3 дня в Волковском театре, это Волковский театр. Дни вообще, Чеченского театра Ярославской области. 3 дня шли спектакли, в общем, спектакли проходили в первом русском драматическом театре имени Волкова. То есть имени Волков театр, он в России... Я бывал там, я знаю, о чем вы говорите. Да, это первый русский театр России, Волковский театр. То есть приехали, мы их встретили хорошо. Не то, что мы, руководство Волковского театра, администрация, там, в общем, это все публиковалось. Все 3 дня на одном вздохе, на одном дыхании прошли все спектакли. То есть при полном зале. Вы всех встречаете? Конечно. И, собственно говоря, такой вопрос. Адам, а как обстоят дела с местной властью? Вот насколько вы сотрудничаете, насколько это выгодно? Как происходит взаимодействие? Вот об этом можно более подробно? Конечно. Нам для успешного решение задач, любых задач, которые перед нами встают, надо в любом случае взаимодействовать с органами государственной власти. Это и администрация города, непосредственно с мэром города, с администрацией области, с губернатором, с УВД, Следственным комитетом. То есть вот эти все органы государственной власти, мы должны с ними взаимодействовать. Вот в этом случае у тебя получается очень успешная работа и взаимодействие. То есть вот от взаимодействия с этими структурами ты решаешь успешно все задачи, которые перед тобой стоят. И как происходит это взаимодействие? Ну, мы... это обоюдно или в одни ворота? Нет, это обоюдно. Власть меняется каждый, скажем, 5 лет или там 4 года. И ты с ними знакомишься, с большим уважением тебя встречает, зная, что ты представитель главы Чеченской Республики. Мы все знаем, что Рамзан Ахмадович пользуется огромным авторитетом и уважением. И когда представители главы приходят к органам власти, любым, неважно, да, тебя хорошо встречают, показывают свое уважение. В общем, ты налаживаешь диалог. А часто приходится говорить, я представитель, руководитель. Ты вот так, в общем, по всем кабинетам, да, ты все равно проходишься, и знакомишься, и все, и ты уже, у тебя есть контакт. И тем более, ты же, у тебя же массу мероприятий, где ты участвуешь совместно с ними. И ясное дело, что все знают, кто меня хорошо знают в моем регионе, я хорошо знаю их, и на мероприятиях мы частенько встречаемся, взаимодействуем с ними. А местная власть часто к вам обращается за помощью, за советом? Если, скажем, у нас, знаете, у нас очень много вопросов возникает с УФСИНом, так как это проблемное, скажем, учреждение для наших, в том числе, где содержатся наши соотечественники. Вот учреждение УФСИН
где масса проблем и масса вопросов, тебе приходится взаимодействовать с ними. И вы привлекаете и, конечно же, когда возникает, скажем, какой-то такой патовая ситуация или, в общем, очень острый вопрос какой-нибудь, они, конечно, звонят, мы с ним встречаемся, взаимодействуем, снимаем этот вопрос, который возник. То есть вот так. Вас адекватно воспринимают. С органами УВД тоже там мы взаимодействуем. И нет такого, вы чеченец, отойдите в сторону. Там такого, конечно, нет. То есть вот как ты налаживаешь отношения, как ты себя там покажешь, как ты будешь взаимодействовать с ними, так и пойдет дело. То есть никаких как таковых проблем нет? Никаких проблем нет. Никаких проблем нет. Смотрите, Адам, насколько я знаю, если что, вы меня поправите, в 2008 году по поручению главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова была проведена масштабная реставрация соборной мечети в Ярославле, правильно? Да. Средства на это богоугодное дело были выделены региональным общественным фондом имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Также на средства фонда была возведена мечеть имени Кунта Хаджи Кишиева на территории исправительной колонии в Ярославле. Тоже да, правильно? Да, прежде чем я отвечу на этот вопрос, я хотел бы, знаете, сказать то, что я давно хотел, и пользуясь случаем. Я хочу на чеченском это сказать. Прошу. Военмаха вая халлер президент Ахмат Хаждалдек Алуолис. Амин. Üçe içerisinde hal değişkadü saçı kerta molç zükürş sağnış doş üst belış beş tak ostya satıg şaberk dolş huli atsuna berk hadol tak ostya işte bal beş havi enol tak Ahmad Haj daldır aloliz. Amin. Hinzünk ant Ramzan Haj, ostja işte fond içerisinde berk duy hadalar algaç, oso hun miçer duvar şadek duy. Так, я делал вопросы по мечети, да, по соборной мечети. В 2007 вер Рамзан Хажсик, и в 2007 году, как, он с рабочим визитом приехал, и с губернатором после, скажем, некоторых посещений учреждений предприятий Ярославля, они приехали, Рамзан приехал помолиться в соборную мечеть. И как только он на территорию вошел, посмотрел, сразу там вот такая полемика с губернатором, у него вот такая состоялась, что Рамзан Ахмадович сказал, обратил внимание на ветхое состояние мечети, Ярославской соборной мечети, центральная, и сказал, что он построит там новый. Ошляча, да, сходу. Вот. И губернатор наш тогда сказал, что он возьмет на себя, в общем, эти расходы. Он готов сделать такой подарок для нас. Рамзан Ахмадович сказал, нет, в общем, все, я построю, мы все сами сделаем. И тогда губернатор говорит, тогда я в Грозном, тогда же все восстанавливалось у нас в республике, и ярославский губернатор говорит, Лисицын Бошури. Тогда я церковь в Чечне, восстановлю. Рамзан Ахмадович ему говорит, в церковь наряду с центральной мечетью я построил, восстановил первым. Это тоже говорит о том, что то есть губернатор Ярославской области стал перед фактом, что, такой наглядный пример, Рамзан Ахмадович что показал, что говорит на куду, тун юах амбирцу цига аштул тодуй между дина это очень большая сумма была, можно было бы эту сумму для других нужд направить, правильно? Но Ярославлю вече тун юах амбирцу, ще коммерчал гайтерцу, так если цал идик белаш буй, цей кертер хабол шбол идик беш и берка дуй цар хадол что из гайтерцу цига.
наделит Дин Саральевич дует, сам, да, вот Аллах, да, наделит Дин Саральевич, да, и он это чувствует. И коммершал говорит, это вот он был, я говорит, это говорит, это шадол, он говорит, это так, и беркат хадолш был, нах буй, цагеби, далуш мадаци, дикумш, беш аши, халдолш на догбу. Бу бацауш беш догбу, и долш я, шейх цаприт бу, поедаться булш беш догбу. Ну, это, в общем, от человека зависит. А тут чувствуется. А здесь чувствуется, да. И, в общем, и суртхватин, основах, тагана, хошера, шоз, маргебат тахи, горбан динахи, сагнаш догой, твой ифтар догой, твой мол дюш, твой хафиш бу, от мяшу, масит хафизу, цаг оран дюшит. Боркалш бош инза аш бухцигер бусалнах. Но чувствуется поддержка. Конечно, ощущается. Есть. Мы его ощущаем, мы его видим каждый день. Вот. Теперь о Рыбинске и остальном. Прошу. Ну, в Рыбинске, в исправительной колонии, там молильная комната была изначально, которые там, наши парни, которые там содержатся, цара, вот Ахсуал Халхил, представительство, взаимодействовать, там им удалось открыть молельную комнату. Но и со временем получилось так, что закрыли его, эту молельную комнату, чул пьяно, его прямо внутри закрыли окончательно, бесповоротно. И там эта проблема была, вот почему я как бы в эту ситуацию, почему обратил внимание, это, во-первых, там просьбы пошли уже, что вот закрыли там и так далее, жаловались там и так далее. В общем, когда я спросил, я сначала вообще не мог понять, почему это все закрыли. Что мешает, почему мешает молиться и так далее. Вопрос решили возникает. Узнать, в чем дело? Да, узнал. В общем, там действительно серьезная ситуация. Я про это не хочу говорить, но была серьезная ситуация, но они его закрыли, изнутри заложили камнем, кирпичом, и, в общем, свои вещи принесли, столы, стулья, все окончательно закрыт вопрос Дарьи. И когда мы обратились уже, ну, не то, что мы, там даже некоторые, скажем, оттуда, информация все равно же выходит оттуда, ситуацию, да, я обратился тоже, скажем, в фонд Ахмада Хаджи Кадырова, и, в общем, с помощью фонда мы не то что открыли там, ну, у нас и были очень такие деловые хорошие отношения и с главой УФСИН, тоже помог в этом вопросе, очень хорошо помог. И мы сделали там, открыли эту комнату, еще построили большую еще одну комнату, в общем, мимбар, лестница, фонтан, и, в общем, из молельной комнаты сделали полноценную мечеть. И, в общем, на открытии доску памятную повесили имени Кунта Хаджи Кишиева. А какие еще мероприятия, акции были? Вот расскажите более подробно об этом. Я знаю, что они были, но я хочу услышать от вас. Ну, мы часто выезжаем на новые территории, разные подразделения, причем мы и в прошлом году, в этом году, и позапрошлом, вот начиная с 2022 года, мы регулярно ездим на новые территории. То есть мы там поставляем и гуманитарную помощь, и провизии. Мы позапрошлом году грузовик от фонда Ахмада Хаджи Кадырова подарили, такой трехмостовый, хороший такой грузовик, им надо было, мы повезли, подарили. Вот об этом чаще надо говорить. Да, мы с этими подразделениями, с разными, у нас много, и, скажем, и в адрес и главы Чеченской Республики очень добрых слов, у нас и видеоматериала много, то есть и различные награждения, ну, с медалями, скажем, дипломами. Я награжден от разных подразделений, скажем. Эта работа ведется. Там мы же помогаем не только нашим, мы помогаем и подразделениям, скажем, ярославским десантникам, скажем, интербригада, пятнашка, вот скажем. Да. Вот то есть для них и вот в этих... Мы не делаем разницу. Мы не делаем, разницу не делаем. А для них это, знаете, ну,
они все знают, что с первых дней глава Чеченской Республики насколько, в общем, загружен вот в эту проблематику. И когда мы со своей стороны двигаемся в этом направлении, они же нам говорят: о, у вас вот так, поэтому у вас все хорошо. А мы делаем, чтобы было всем хорошо, насколько у нас хватает силы, да. И поэтому мы туда ездим, и мы эти теплые слова в свой адрес слышим. Очень И приятно слышать. Очень приятно. А если я спрошу о молодежи, вот есть с ними какая-то проблема? И как у вас там работа с духовно-нравственным воспитанием молодежи? Я знаю, что у вас проходят турниры по футболу, есть своя команда в войнах. Да? Рассказывайте, рассказывайте. Ну, да, у нас, мы 25 лет, у нас футбольная команда в войнах называется, да? 25 лет играли в футбольный турнир высшей лиги города, высшей лиги области. Нас в футбольном мире, мы все знаем, что футбол — это, знаешь, самый такой вид спорта, где болеют, смотрят. Самый популярный. Да? Самый популярный, да. Вот, и мы 25 лет играли в футбол на чемпионатах. Всегда мы в призовых местах были. И признание, скажем, да, в этом плане. И наша молодежь задействована была. В принципе, вся молодежь, скажем, да, активная молодежь. В этом плане, когда ты показываешь пример, такой живой пример, это и для духовного, нравственного воспитания это, ну, такой эффект хороший. Когда ты рассказываешь там каждый день чего-то там, только рассказываешь, это одно. А когда ты показываешь пример, когда они вовлечены в эти процессы, скажем, ну, тогда это на деле воспитание, в общем, молодежи. Так есть. И надо. Да, вот такое Понимают. есть. Да, понимаю. Вот это самое главное. Я знаю, турнир на Кубок первого президента Чеченской Республики, героя Ахмад Хаджи, тоже есть, тоже проводите. Ну да, мы ежегодно проводим в памяти первого президента Чеченской Республики, есть кубок учрежденный имени Ахмада Хаджи Кадырова. Там 16, скажем, диаспоральных команд, то есть это межнациональный турнир, и там участвуют все представители, все команды, представители всех наций, да, Ярославской области. Тоже очень такой значимый, очень хороший турнир. Конечно, пользуются, приезжают, с администрации приезжают, приветственное слово скажут. Вот знаете, да? Знаете со стороны, как приятно это слышать рядом? Что вы там вот так живете, хорошо живете, интегрировались, работаете, что вас уважают, что к вам прислушиваются, к вам за помощью приезжают. Вот это очень приятно слушать. К сожалению, время нашего эфира заканчивается, и мой последний вопрос. Адам, скажите мне, будет ли правда, если я скажу, что представительство главы Чеченской Республики Ярославской области держит руку на пульсе во всех вопросах, касающихся наших соотечественников, и оперативно реагирует, если возникает проблема? Ну, если сказать как есть, хочешь, не хочешь, приходится держать руку на пульсе. Потому что как возникает, то есть насколько ты быстро, четко отреагируешь на любой сигнал, так и будет результат. Поэтому ты всегда ждешь любой звонок или поздно ночью, или рано утром, да, от кого-то. Ты уже знаешь, неужели какая-то проблема возникла. Да, вот, поэтому, да, в этом плане нам и сотрудники правоохранительных структур помогают, потому что как только возникает история, мы с ними наладили отношения, поэтому и помогают. Они знают, что если что с нашими соплеменниками история какая-то неприятная, да, они позвонили сразу и говорят, тот предупреждает. И ты оперативно туда выезжаешь, смотришь, и там, в общем, насколько это возможно, быстро решаешь, снимаешь эти вопросы. А потом уже проводишь беседу с теми, с кем надо. То есть все на контроле? Все на контроле. Ламал, я хотел быстро сказать. Прошу. Знаешь, ты спросил, я не успел ответить. У нас вот эта новая тема с солдатами-срочниками, которые сейчас в регионе, да, тоже вот хотел пару слов сказать, что мы там иногда тоже возникают такие острые проблемы у нас. Наши соотечественники в Ярославской области, да. Вот, и мы с новым призовом каждый раз выезжаем, в общем, в части,
собираемся, проводим беседы. Не знал. Тоже вот Не такое, знал. такое взаимодействие с У ними нас тоже там есть. служат срочники, вы поддерживаете контакты, отслеживаете их службу. Так? Ну да, то есть мы, Чем занимаются, как живут? мы им помогаем адаптироваться. Ну что может быть дороже этого? Да. Местная диаспора чеченская знает, что служат, если нужно, помогают, держат руку на пульсе. Это только приятно слышать. Спасибо вам за такую работу. Спасибо вам, что Говорю от пригласили. души. Спасибо, что приехали, спасибо, что ответили на наши вопросы, высказали свое мнение. Удачи вам, Адам. Спасибо вашей работе большое. и в вашей Спасибо. жизни. Спасибо большое. Всех вам благ. Спасибо. А на сегодня это все, дорогие друзья. Это была программа «Отражение» на телеканале «Войнах». И Адам Айдаев, представитель главы Чеченской Республики Ярославской области. Друзья, вы сами все слышали. Скажите, действительно, это же правда, что наши земляки, что наши чеченцы Ярославля живут хорошо? Вот приятно это слышать. Тут по-другому не скажешь. И напоследок, дорогие друзья, не забывайте, не бывает плохого отражения у времен и народов. Плохое отражение бывает у людей.